далекие дни, как жили драконы бок о бок с людьми, и вечной была между ними вражда. Казалось, не будет конца никогда. Но вдруг объявился отважный герой, что даже дракона повел за собой. Ночную он фурию другом назвал и бился за дружбу, себя не предал. Связанный судьбой человек и дракон, и верю, спустя сотни лет заново родится тот древний закон с туфы, с манускриптов легенд.